От женской поэзии перейдем к мужской. Глинтвейн. Я думал, осенью будет легче писать, как бы не так. Я думал, осенью будет лучше спать, как бы не так. Я думал, осенью будет спокойно, как бы не так. Глинтвейн заменит дешевое пойло, как бы не так. Я вспоминаю лето, звенящий полдни тишиной, спина нагрета пронзительной жарой. Друзья в песке формуют хрупкий дом, лежу в теньке, жую гудрон. И время медленно течет из детских снов, мой старый друг зовет пасти коров. Верность, надежду, похмельное утро, от Гуччи одежду, что нам всегда круто. В горы над морем, в истину на востоке, когда ходят с дроем и флаг на флагштоке. Скрепленные напитки, о чем ты мне мелешь? Сезонные скидки, во что ты веришь? Не сорвет тебе крышу, если без башки, не набьешь тебе шишку, если без башки, не снесут тебе голову, если без башки, не станешь мастером кунг-фу, если без башки, не набьешься в стельку, если без башки, не привыкнешь к телеку, если без башки. Смотрю в окно на монитор, шуршу, и кресло протираю. Немой неслышный приговор, и таю, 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 таю. Я родился абсолютно голый, очень теплый, с пипичкой, а не бесполый. Не потный, а свежий, или может быть новый. Я родился абсолютно голый, без любви к еде из столовой. И попкорн не мешает с колой, как стакан был в душе я полый. Я родился абсолютно голый, свежевыбритый, влажно пахнущий и бестолковый. Был тогда немножечко грустный или малость веселый от того, что родился абсолютно голый. Ура! Маленькая псевдоховка. Антивирусные базы сильно устарели, постарел и ты. Спасибо. Прошу запомнить, это был Валерий Пашкин. Ташкин. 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 Ташкин.